Всем привет! Сегодня прекрасный рецепт от ОРЗ, гриппа, бронхита и застарелого бронхита. Это средство поможет. Это луковый мед. Готовится очень просто, но помогает действительно эффективное лекарство. Слушайте, запоминайте и делайте. Берете 1 литр воды. Ложите туда 2 луковицы среднего размера с шелухой. Добавляйте 1 стакан сахара. Все это варится у вас на медленном огне, пока не упарится наполовину. Все это остынет, и затем луковицу вынимаете. И это средство надо употреблять подогретым теплым по полстакана за 1 раз. Этого средства вам хватит на 2 дня. Пропейте это средство 2 дня. И если улучшений не будет, значит сделайте еще, сварите и употребляйте. Очень классная, мощная штука, эффективная, которая помогла многим людям. Пользуйтесь народными рецептами, простыми. Экономьте свои деньги, не ходите по врачам, верьте в свои силы, собственные целительные силы. И с Божьей помощью у вас все будет хорошо. С вами был Александр Жеников. Ставьте нравится под видео, подписывайтесь на наш канал, для того, чтобы первым получить информацию о здоровье и долголетии. Всем доброго, друзья, будьте здоровы и живите долго вы и ваши родные и близкие.